Всем здравствуйте, доброго времени суток. С вами я, Ника, это мой канал «Московские будни». Ой, дорогие мои, у нас на улице -6 сегодня. Легкий снежок падает, сухо, снега нет. Тот, который падал, уже растаял. Ну, знаете, если по погоде одеться, то нормально. Ну, ветер, конечно. Иду по своим делам. И, как обычно, приглашаю вас прогуляться вместе со мной. Там на деревьях много-много воробьев. Чирикают, кушают. У них там кормушки. Достаточно у них еды. Но кто со мной давно на канале, знает, что я неравнодушна к голубям. Я очень люблю голубей. Поэтому я их круглый год кормлю. Усиленно я их кормлю зимой. Они очень любят семечки. Кстати, голубям нельзя давать пшено. Воробушкам можно, а голубям нежелательно. Поэтому я им покупаю либо перловую крупу, не либо, а вот беру обычно перловую крупу, горох колотый, все это смешиваю и туда добавляю семечки. Ну, либо покупаю пачку семечек и просто семечки бросаю. Кстати, жареные они больше любят. Я им покупала сырые, кушают, конечно, но не так охотно. Извините. А вороны у нас очень умная птица. Они берут, раскалывают семечки. Я уже это показывала. Ядрышки кушают. Шелуху от семечек оставляют. Ну все, дорогие мои, я иду. Если все нормально сложится, я, конечно, расскажу, куда я держу путь. Дорогие мои, когда шла к метро, увидела такую картину. Молодой мужчина занимается спортом на улице, на площадке. Он раздет, у него там висит куртка, рюкзак. Он сначала занимался на брусьях, отжимался на брусьях. К сожалению, пока я доставала камеру, он уже закончил это упражнение, перешел к другому снаряду. Он теперь на турнике подтягивался, теперь делает круговые движения. Что я хочу сказать? На улице -6, он разделся и занимается. Уважаю. Уважаю, во-первых, за то, что он занимается спортом, и вдвойне уважаю, что он занимается на улице при -6 градусах. Уважаю. Ой, дорогие мои, холодно очень. Ветер все сильнее и сильнее. Поэтому... Так, ну что, я ездила в стоматологическую поликлинику. Сейчас же очень дорого все. Господи, если платно идти, да еще найти врача сложно. Ну, просто мне нужна профилактика. Я очень слежу за состоянием. Стараюсь вообще следить за своим здоровьем. И в том числе, конечно, за зубками. Ну, прикрепилась, съездила, все нормально. Смотрите, у нас уже елочки начинают ставить. Все прикрепилось. Так, первый раз надо прикрепляться в Северном Бутово. Знаете, как привыкла же все время ходить складная. Сейчас вот так. Но это дело нужно, почему бы нет. Тем более надо пользоваться льготами, которые у меня есть от государства. Все, дорогие мои, направляюсь домой. Чуть-чуть сняла вам, чуть-чуть, не перегружая вас. Соответственно, по дороге, как обычно, покормила голубей. Вон елочка. Далековато, но все равно видно. Елочки потом мы поснимаем, походим. Будет время. В общем, сейчас я нахожусь в Северном Бутово. Это торговый центр. Торговый комплекс «Круг». Там рядышком квадрат. Здесь круг. Все у нас здесь есть.
Ну все, я спускаюсь в метро, направляюсь в своем направлении к дому. Наступили холода. Голубей надо чаще кормить. Вот кушают мои зернышки. Вон там хлебушек им накидали. Вот там вот хлебушек они не кушают. А здесь я им насыпала зернышки во дворе. Видите, как их много. Вообще шла по дороге, думала, в парк зайду. Там покормлю. Ну вот увидела кучу голубей. Думаю, ну какая разница, где их кормить. У нас тоже тут елочка стоит на улице Кадырова. Скорее бы снег выпал. Когда снег лежит, уже гораздо теплее. Я вам не сказала, что я уже приехала к себе. Сейчас очень редко выхожу из дома, но пока слабо еще, не могу, еще не восстановилась. А вообще хочу сказать, знаете, сейчас так удобно. Я через приложение Яндекс.Еда заказываю доставку из магазинов. Причем, понимаете, многие магазины даже не ставят какие-то ограничения по доставке. Допустим, Вкусвилл, такой замечательный магазин. Можно вас спросить? И там, да, 959 автобус. здесь точно нет. Точно нет, да? Угу. Ой, простите, женщина спросила, автобус где останавливается. И что хочу сказать, Вкусвилл, там продукты хорошие. Ну, разные бывают цены, бывает и дорого, бывает и нормально, но ограничений по доставке нету. Потом у нас есть магазин, который недалеко от дома находится. Заказываешь, привозят вообще без проблем. Это очень удобно. Тут в шаговой доступности магазина. Ну, так как мне сейчас тяжести носить нельзя, и для меня это очень удобно. Особенно, когда холодно, дождь, снег. Плюс еще тяжести нельзя носить. Оформляю заказ через Яндекс.Еда. Доставка бесплатная. И они все привозят. Сейчас сделаю то же самое. Хорошая погода, несмотря на то, что такой легкий ветерок. Автобус ждать не буду, наверное, пойду пешком. Потому что двигаться гораздо легче, чем стоять и мерзнуть. Ну все, дорогие мои, вот такое короткое видео вам записала. Планирую записать видео и готовить там что-то хочу. И поделюсь с вами, как я это буду делать. Мне подарили видеорегистратор. Ой, нет, ну почему я всегда его так называю? Видеостабилизатор. Еще на день рождения, еще в апреле. Ой, господи, никак я с ним не подружусь. Штучка такая очень хорошая. Ну, чтобы вот, когда иду, чтобы не дрожал телефон, и чтобы вам было комфортнее смотреть. Сейчас я с ним пытаюсь подружиться. Там сложностей нету, но просто такой пульт. Надо понять, куда его как поворачивать, чтобы зафиксировать. Ну, в общем, короче. Сейчас я его сегодня-завтра изучу. А потом поедем с вами елочки по Москве снимать красивые. Дорогие мои, я вас всех благодарю, что вы меня смотрите. И вы знаете, у меня печальная статистика. 97,5% смотрят меня зрители без подписки. Дорогие мои, для меня это очень важно. Подпишитесь, вам же не сложно, ни к чему это не обязывает. Поставьте пальчик вверх. Мне это очень поможет в продвижении канала.
Заранее всех благодарю вас. Желаю вам всем крепкого здоровья, хорошего настроения и мирного неба над головой. Берегите себя и своих близких. А с вами была я, Ника. Это мой канал «Московские будни». Всем пока-пока. Вот и моя доставка. Пока я ехала, заказала. Только домой зашла, и мне принесли. Вот, пожалуйста. 2 пакета занесли и прям в квартиру поставили. Это же удобно. Я потихонечку готовлюсь к Новому году. Вот у меня уже новогодний венок. Ну все, дорогие мои, я уже с вами попрощалась. Просто показать решила вот эту доставку.